Всем привет! Сегодня я хочу вам показать несколько узоров, которые я буду использовать в своих дальнейших мастер-классах. Для первого узора нам потребуется 6 нитей. Мы берем седьмую нашу нить и начинаем плести диагональные репсовые узлы вниз, в одну сторону и во вторую. Далее в центре у нас будет такое переплетение нитей, вы увидите далее. И я вот такой узор буду использовать в мастер-классе по украшению шопера. Я оставлю здесь подсказку на него, и в мастер-классе по шоперу тоже оставлю подсказку. А пока просто посмотрите, понимаете ли вы, может быть, попробуйте его сплести, и я думаю, что вы сможете его внедрять и в свои какие-то другие проекты. Вот на этом моменте мы сейчас будем делать переплетение нитей. Мы берем 5 нитей с одной стороны, 5 нитей с другой стороны. И таким образом, как показано на видео, переплетаем. И будем опять делать репсовые диагональные узлы, но уже сходиться они будут в другую сторону, да, и вниз. Вот. Надеюсь, что вам все ясно, репсовые узлы вам знакомы. Если они не знакомы вам, то, пожалуйста, обращайтесь к моему онлайн-курсу по макраме и попробуйте плести сначала репсовые узлы.
Следующий узор я хочу вам показать уже из хлопкового шпагата, да, плетя его. До этого была крученая веревка. Здесь мы также используем 6 отрезков. Начинаем точно так же плести горизонтальные репсовые узлы по диагонали вниз. Но самое, что интересное, у нас будет, естественно, в серединке. И вообще узоры, вот такие, которые можно помещать в ромбик, их достаточно много. Вы можете придумывать свои различные. Вот я всего лишь вам даю такую пищу, которую вы можете взять с собой в свои новые изделия. Здесь мы начнем крепить с самой верхней нити, сразу ее будем опускать в диагональ вниз. И так по нисходящей, то есть самая верхняя, потом за ней, ниже, ниже, ниже. И у нас получится такое вот открытое как бы плетение внутри этого ромба. Оно выглядит тоже очень здорово. Разными попробуйте, возможно, нитями сплести. Но вообще тут довольно все понятно и просто. Следующее плетение я выполню из хлопкового шнура обычного вязаного, столько же нитей, и начало то же самое, плетем диагонали вниз в одну и в другую сторону. Здесь же мы с вами возьмем одну нить и будем создавать такую вот корзиночку. То есть мы идем спереди одной нити, значит сзади другой нити. И сразу я ее репсовым узлом креплю вниз по диагонали. Следующую нить, которую мы возьмем, то мы пойдем как бы создавать будем по-другому. Я думаю, что вы понимаете, да, как плетется как бы корзинка такая. Если одна нить проходит поверх одной нити, то следующую нить мы проведем под низом другой, верхом третий. Очень непонятно, мне кажется, объясняю, но на деле
Это все намного понятней, просто стоит попробовать. Такой узор тоже здорово выглядит на панно. Возможно, поместить его куда-то в центр, чтобы он был таким, знаете, ярким пятном, ярким узором, потому что он достаточно интересен сам по себе. И вот так вот. Я его применяла только в своих сумках. Можете посмотреть. Вот, ну, конечно, он тоже очень здоровский. Если еще, возможно, разные цвета подобрать, прям будет здорово. Пишите, вы его использовали где-нибудь. И вообще какой-либо из этих узоров вы использовали в своих панно, либо где-либо еще. И знаете, мне обязательно хочется дополнить еще одним узором, который носит название бриллиант либо diamond. Ну, diamond в переводе с английского это бриллиант. Этот узор я вообще люблю. Мне кажется, он супер красивый. Его можно хоть куда дополнять, в панно, в любые, не знаю, в сумках у меня этот узор встречается. То есть он плетется, как обычный квадратный узел, но смотрите, я захватываю по 2 нити с одного края и с другого и оплетаю вот все вот эти нити, которые там остались. И потом нужно создать просто диагонали вниз, беря нити по порядку, да, и обязательно сколько у нас было сверху, столько и снизу нитей. То есть тут у нас получается по 5, да, выходит. То есть вот эти диагонали вниз, чтобы у вас диагональ не убежала в одну сторону больше, а в другую сторону меньше. Вот, это прям вообще узелок. Его, я думаю, все плели где-либо. Вот. Ну вот, я вам показала вот такие 4 узора. Надеюсь, что они вам пригодятся, или я вам помогла в их плетении. Первый у нас выполнен крученой веревкой, второй шпагатом, третий обычным хлопковым шнуром, чтобы вы видели разность, да, вот всех этих веревок. И, конечно же, моя открыточка с узором Diamond, который я обожаю. Подписывайтесь на канал, буду очень рада.